Что ты за птица? Я воробей, а она голубь. Нет, нет. Что ты за птица? Что ты за птица, может, страус? Страшно открыться, злая усталость. Просто зарыться, и как истукан, снова в капкан. Выбирайся, выбирай себя, набирайся сил, побеждай, любя. Что я за птица, может, феникс, так возродиться после сожжений, снова решиться после сражений, идти на сближение. Выбираюсь.